Я не буду сегодня говорить, сможет, не сможет. Я работаю в нормальном ритме. И для меня очень важно, чтобы харьковчане не чувствовали, что я, как городской голова, больше занят проблемами судебными, чем проблемами городскими. Для меня первоочередные проблемы – это проблемы города Харькова и проблемы которые надо решать совместно для жителей города Харькова. Наш девиз «Любить Харьков» — работать для людей. А девиз, знаете, мстить всем без оснований — это не мой девиз. Поэтому, когда, я назову вещи своими именами, министр внутренних дел Аваков затеял эту месть в отношении меня, он имел неосторожность высказаться следующим образом, что Харьков-Керниса ⁇ Харьков -Керниса, это Харьков уходящий. Те, кто голосует за Керниса, это прошлый Харьков. Так вот, сегодня, 25 октября 2015 года, во время выборов, которые проходили в городе Харькове, харьковчане дали ответ, уходящий это Харьков или не уходящий это Харьков. Поэтому большинство харьковчан, ну, назовем так, да, 60% поддержала мою кандидатуру на следующую каденцию Харьковского городского головы. Это говорит о том, что я имею авторитет среди людей. И для меня очень важно, чтобы я не обманул ожидания жителей города Харьков.